Привіт! мене звуть Сергій Кейн. Ви дивитесь Кома Дайджест, спільний проект музичних новин від інтернет-журналу Кома та Громадського. Ми знаходимося у чудовій кав'ярні Хармс, і ми починаємо. Починаємо ми сьогодні з досить особистого блоку у талановитого фотографа Іри Матвіюк. Трапилася біда. Нещодавно вона стала мамою, але у малого костіка Вада серця. А згодом і у самої іри виявили рак. На лікування потрібні гроші, і ми потребуємо вашої допомоги, щоб їх зібрати. Перше це банківський рахунок, всі реквізити ви знайдете у описі до цього відео. І друге, це фотовиставка, яку ми відкриваємо 16 липня у медіахабі у Києві о 19.30. приходьте, буде багато якісних концертних фотографій і концерт від Жені Галіча та Саши Солохі з гурту Аторвейт. поміж нами, нас розлучаючи нас завсіки. Друже мій, останні ми, трачу сили печали ведро с пьянилой. Еще раз почло речь марна и пуста. Як без мы сердца свои спинили. Чіков виступить у Києві цього разу. Це буде дуже камерний концерт. 31 липня, клуб Карібіан. За 40 років діяльності БГ випустив якусь незліченну кількість альбомів. Потоваришував із Девідом Боуі у Нью-Йорку, Записав десь 500, мабуть, випусків програми Аеростат, який популяризував найрізноманітнішу музику від постпанку до скандинавського джазу. А минулого року він випустив альбом Соль, який музичний критик Артемій Троїцький назвав чи не найкращим, що коли-небудь записував БГ. Отже, 31 липня Карібіан Клаб Борис Гремінчиков. Я чувствую сміло, як вокруг нас сгущаються тени. Ріка пилає, і мосты над нею разведены. В своєму добраті Господь дарує нам, що ми хотіли. Дарує любов, любов, любов. Во Київський електронщик Кейп Кот відомий діджей сетами на пляжних та клубних вечірках. А тепер він готує дебютний альбом. Сам Кейп кот буде накручувати біти, грати на синтезаторах і посміхатись у вуса, а співати буде загадковий хлопець на ім'я Константін. На живых выступах теж співатиме Константин. Это все будет восени, який альбом, а пока что имеем первый сингл. Отже, знакомьтесь, нове имя на украинской сцене – Кейп -кот». Uh, двічі головний діджей України. Перший український артист, який входить до топ 100 та навіть до топ 50 кращих діджеїв світу, 212 тисяч фанів на Фейсбук. З нами сьогодні Євген Смірнов. Омнія, Привіт, дякую дуже радий бути тут сьогодні. Спасибо. Отже, давай почнемо з самого початку. 2000 рік, Донецьк, тобі десь років 12, я так розумію. Ти прихильник Chemical Brothers і вирішуєш робити свою музику. Які твої подальші кроки були? А, ну, на самом деле, да. Вот, пожалуй, Chemical Brothers они сделали такое первое влияние на меня. Я был очень удивлен, когда услышал эти первые треки, в принципе, звучанием электронной музыки. Вот, и меня сразу не покидала мысль того, что мне хочется просто создавать какие-то подобные звуки. И вот, в принципе, это была такая точка отправления для меня. У меня был такой очень слабенький детский синтезатор, <сех>, на котором я уже тогда начал что-то делать, как-то пытаться создавать какие-то звуки и ну, затем, как бы уже компьютер, какой-то софт, какие-то программы. И так вот все это началось. Хотя занимался я этим в начале как, как любитель это было хобби для меня. А как начался международный успех и -то там карьера на тот час? А, ну, это было уже позже. Все-таки я бы вот отнес период в плане карьеры, это все-таки был где-то 2006 уже год, где я полностью сосредоточился на написании транс-звучания, вот. И когда мои первые треки вышли и получили поддержку вот от таких имен, как Армин Ван Бюрен или Маркус Шульц, то тогда я понял, что я могу делать музыку, и это кому-то интересно. И ну, тогда я просто бросил все остальные дела и полностью сфокусировался на написании музыки собственной. Ну и ты увешав до топ-100 наикращих диджеев в свиту, я так розумію, це голосування серед людей, серед прихильників, і для цього потрібно було вже бути відомим певною мірою. Скільки країн ти відвідав на той момент, коли було це голосування? А, ну, а довольно большое количество стран, хотя я не скрою, что очень большую поддержку я получил а, от украинской публики, а в свое время я объездил всю Украину, и это были какие-то и большие фестивали здесь в Киеве, это были и небольшие города, а, небольшие клубы, и а, на тот момент, да, да, и сейчас, конечно же, а, Украина очень поддерживала меня. Вот, ну, и, конечно же, да, после этого а, я начал расширять как бы а, географию своих выступлений, и получил поддержку, слава богу, и за пределами Украины. Ну и цель, так, понимаю, и певничная Америка, и Південная Америка, и певденная Африка, так, Европа, да. Азия, Австралия, ты был всюду, в принципе. Да, на сегодняшний день это практически все, да, очень мало каких-то мест на планете, где я не был. А где территориально лучше продается твоя музыка? У тебя есть какая статистика? А, ну, в плане продаж, конечно, я не могу сказать, что это Украина или Россия, но, а, пожалуй, да, Америка, а, Англия и... В общем, те страны, где, мне кажется, уже на протяжении многих лет, в принципе, вот, не знаю, культ покупки музыки а на сегодняшний день — это онлайн-магазины вроде Bitport и iTunes. То есть для них это совершенно как бы, типичная история, и они, скажем так, не скачивают бесплатно музыку, а покупают ее. Ты периодично выпускаешь еще и подкасты в Ласне, правильно? Он мне в а, да, да, я выпускаю ежемесячно подкаст. Это также и одноименное радиошоу на станции DI-FM, которая, в принципе, объединяет очень много электронной музыки, раз, разные подстили, скажем так. Вот. И в своем подкасте я пытаюсь как бы, показать немного свои другие стороны, возможно, не только то, что я играю на своих выступлениях. Там я пытаюсь совмещать разные стили музыки и, то есть, скажем так, начало радиошоу, звучание начала радиошоу отличается от того, как оно заканчивается, к примеру. Поэтому для меня это возможность показать ту музыку, которая мне нравится на данный момент, и просто показать это моим слушателям. Электронно-только? Чешившая. Ну да, это электронная музыка, да. И этого лета эти подкасты выходят с меткой Ibiza Edition, правильно? То есть это для тебя такая лето Ibiza? Да, абсолютно верно. Я на протяжении последних двух лет выступал на Ibiza, на острове Ibiza. И, конечно, все знают, что это легендарное место, где проходят просто все вечеринки летом. Вот. И в этом году у меня есть несколько вечеринок, которых я участвую. Вот. Поэтому... Мне пришла в голову такая идея, просто вот из-за того, что я там был несколько раз уже и как бы проникся атмосферой этого острова не, не только вечеринок, но и в, и в принципе в целом это очень красивое место и очень позитивные люди. Поэтому в подкасте я хотел передать просто настроение вот настроение, которое я чувствую касательно этого острова. А чи змінилось ставлення до тебе за кордоном в останні роки, зважаючи те, що зараз там якась особлива увага є до України, і ти навіть на Томороленд, якщо я правильно пам'ятаю минулого року, виступав у футболці з Тризубом українським? Чи з'явилось якось більше уваги, чи більше більша привітність, більше питань? А, ну, на самом деле, это очень здорово, то, что э, я вот приезжаю в, во многие страны. Наверное, 90% стран, э, где-то, я имею в виду, за пределами у Украины, где я выступаю, э, я вижу ребят, э, которые приходят с украинским флагом. Украинцы. Их очень много в, в Канаде, например, это было и в, и в Англии. Я видел ребят с, э, с украинским флагом. И Это очень здорово, потому что это невероятная поддержка, и я всегда рад видеть этих ребят. Это поддержка украинцев, а самая реакция иноземцев на то, что ты из Украины, она Я бы не сказал, что э, что-то поменялось, честно говоря. Хотя я не скрою, что мои коллеги, да, остальные диджеи, они все-таки переживают, и когда мы видимся, они э, интересуются, что сейчас происходит у нас в Украине. А, ну, мы че не ссылались, что в Украине там музыку не особо выкупают. А как ты оценишь, в принципе, танцевальную музыку в Украине и танцевальную сцену сейчас? Я бы оценил так, что у нас очень много талантливых ребят, которые создают электронную музыку, которые выступают. И даже не только электронная музыка, я вообще считаю, что Украина очень полна музыкальными талантами. Это касается и рок-музыки, и поп-музыки. Вот. Но, м, пожалуй, на данный момент проблема, э, мне кажется, все-таки в недостаче э, каких-то ивентов э, электронной музыки. Потому что мы знаем, что пару лет назад э, были отличные фестивали, э, просто масштабные фестивали, э, вроде Global Gathering э, или God's Kitchen, э, которые собирали огромное количество людей. Вот. И я от многих слышал, от э, своих слушателей, э, что не хватает. Вот подобного рода ивентов. Вот. Ну, я думаю, что Украине сейчас просто нужно э, время, я имею в виду украинской электронной сцене, э, чтобы как-то все восстановилось и наладилось. Потому что, мне кажется, ребят э, в Украине очень много, которые этого ждут. Ну і принаймні все відновлюється потроху зараз. А, гаразд, є цікава українська електронна сцена, але тим не менш, успіху у світі найбільшого з України досяг саме ти. Як тобі здається, які риси мають бути у діджеї, який хоче увійти в топ 100? Не говоримо зараз про рейтинги як про мету, говоримо просто от про рівень якийсь. А, ну, на самом деле, когда я починав свою кар'єру. написание музыки. Я, честно говоря, ориентировался изначально как бы на европейский, на мировой э, рынок. Вот и даже там вокальные какие-то совместные вокальные треки первые, которые я выпускал, они все были англоязычные. Вот и, конечно, я могу сказать, что э, сначала я стал популярным э, в Европе, э, то есть за пределами Украины где-то, а потом уже э, люди узнали меня в Украине. Вот. Но в целом я бы сказал, что, конечно, нужно ориентироваться на мировой рынок. Э, стоит много работать, потому что это не, не очень просто. Вот. И мне кажется, очень важно на сегодняшний день, особенно э, искать какую-то свою фишку. Э, фишку в плане звучания с э, твоей музыки, э, фишку в плане выступлений э, как диджея. То есть на сегодняшний день мы знаем, что очень много диджеев, очень много саунд-продюсеров, и, честно говоря, у многих из них очень похожее звучание. Вот, поэтому я думаю, в, на сегодняшний день из-за такой конкуренции, можно так сказать, все-таки стоит выделяться каким-то уникальным, оригинальным, узнаваемым звучанием. И в чем твоя фишка, как ты без Ты можешь это описать якось? Честно говоря, я не могу описать, мне сложно сказать, это все-таки чувствуется больше на творческом уровне, когда я сижу в студии, и да, появляются какие-то идеи, и я понимаю, что да, это, это будет работать или это не будет работать. Вот. Но я считаю, что в целом мои работы, которые я выпускал за последнее время, они как бы объединены как какой-то каким-то своим звучанием, которое можно узнать. Вот. Но опять-таки это приходит, конечно же, не сразу, а со временем. Ну и, я так разумею ремикс на Армена Ван Бюрена тоже сыграл свою роль, так? И это был, был какой-то ключевой момент, который додавал тебе уведомление? Да, совершенно верно. Вот я бы даже назвал этот э, ремикс на Армена, который вышел, э, по-моему, это был 2009 год или 2000, да. Вот, и э, да, я могу сказать, что э, это сыграло очень большую роль, и с моей стороны это было... Абсолютно неожиданно, потому что, на самом деле, изначально это был даже не официальный ремикс, это был бутлек. Э, э, я просто взял из оригинала э, трека Армена «Never Say Never», э, я взял какие-то э, куски, просто их вырезал из оригинального трека и добавил что-то свое, э, начал делать свою версию, и потом я э, просто по e отправил это Армину. І йому понравился цей ремікс. В іторі він його випустив повноцентним релизом. Вот. И для мене це було дуже неожиданно. І, пожалуй, да, так, це був ключовий момент тогда. Ну, и, я так розумію, що є якась команда, яка зараз з тобою працює, і ясно, що не сам це. Ну, тобто, Творчо ти досягаєш цього сам, але має бути якийсь менеджмент, так? Скільки людей зараз тобою працює? Так, да, я, я можу сказати, і в цілому музыкантам музикантам или музикантам, які уже вже. выпускают свою музыку, но у них как бы все стоит на месте. Я всегда говорю, что одному не, невозможно делать все. И по-любому должна быть команда, которая будет заниматься всем остальным, кроме музыки. Потому что я считаю, что все-таки музыкант должен заниматься музыкой вот, и не, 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 не захламлять свою голову какими-то финансовыми вопросами, какими-то... Бесконечными э, диалогами, обсуждениями с э, промоутерами или еще с кем-либо. Вот. Что касается меня, то э, я работаю на данный момент с э, Virus Booking, э, компанией, которая базируется в Киеве, и работаем мы уже несколько лет. Э, до этого я вот делал все сам, поэтому я сейчас об этом и говорю, меня не устраивала ситуация. Когда мы с ребятами начали сотрудничать, то, конечно, мне стало проще, потому что я уделил больше внимания музыке, а они со своей стороны, как профессионалы, сделали уклон в какие-то другие стороны, которые были у меня слабые. Чьи важлива для электронного диджея, для транс-музыканта, идея музыканта, музычного свита? Мне кажется, это здорово, конечно. Я в целом считаю, что если есть музыкальное образование, то значит у человека уже есть какой-то опыт и понимание, в принципе, музыкальной теории. Вот. Но я знаю очень много ребят, у которых вообще нет никакого музыкального образования, они не умеют ни на чем играть, и тем не менее они очень талантливые. Вот. В моем случае у меня незаконченное музыкальное образование. Я отучился в музыкальной школе, по-моему. Вот несколько лет ну, я не доучился где-то на полпути остановился. Вот, потому что в какой-то момент просто надоело. Но я могу сказать, что да, мне это помогло, я считаю. И как бы музыкальное образование расширило, наверное, мое восприятие музыки и понимание того, как, как делать музыку. Серед електронщиків останнім часом особливо є якийсь тренд, поки що не серед EDM, щиків збирати лайв-бенди і намагатися адаптувати музику під лайв. З трансом, ясна річ, це складніше, але теж були там якісь спроби. Ти думав про щось таке? Так, да, я на самом деле думав. В целом, в останній час я думав о том, щоб звучание звучання електронної музики з живими інструментами, тому що, конечно, это совсем інший уровень, і звучання живих інструментів безумно приємно. Вот. И поэтому, да, я думаю об этом. Возможно, я использую обязательно какие-то живые инструменты, когда я буду выпускать свой альбом. Надеюсь, это случится как можно скорее. Вот. Что касается живых выступлений, то опять-таки, я думаю, что да, конечно, если трек изначально написан, то, о чем я говорю с использованием живых инструментов, то это отличный шанс и вживую его играть с использованием этих инструментов. Конечно, это не будет стопроцентное исполнение только инструментально, вот. но какие-то партии, они могут звучать на, на гитарах или можно добавлять очень крутые живые ударные, например. И, конечно же, для публики это будет интересно, и у них будет совершенно другое ощущение от того, что звучит, потому что как диджей, я, я, прекрасно понимаю, что я играю свои треки, которые иногда меня уже достали просто, и они постоянно звучат одинаково. Если это живое выступление, то всегда есть возможность э, э, импровизировать, и, ну, в общем, каждый раз это все равно будет звучать немного по-другому, это здорово. Ну, то саме через те, що немає якихось лайвових елементів у більшості діджеїв, виникає там, розповсюджена думка у багатьох про те, що EDM – це така, типу, не до і це все несерйозно. А, але тим не менш сидиш щось зараз. Ти напроти мене досить творчий, досить розумний. А, а фільм здається, що і це просто ось прийшов, увімкнув флешку в пульт і все, і ти діджей. Як тобі здається, що дає людям взагалі подібна музика, що дає людям трансмузика? А, ну, мне вообще кажется, конечно, вот ребята, которые а, приходят, а, слушатели на какие-то большие фестивали, особенно фестивали огромные сейчас популярные там в Соединенных Штатах, да, и в целом везде, по всему миру. Вот. Я не думаю, что они, конечно, слишком задумываются как сделана эта музыка, им она просто нравится. И мне кажется, это очень хорошо, что EDM, я считаю, это позитивная музыка, она энергичная, и она очень объединяет людей, очень объединяет молодежь сейчас. И я считаю, вот это самое главное. Думать о том, как что сделано. Я не могу сказать, что EDM, то есть написание EDM трека, да, там с использованием только софта, я не могу сказать, что это так уж просто. Конечно, если у тебя уже большой опыт, и ты пишешь там свой трек номер 100, то это все быстро и, и, и все понятно тому человеку, который это делает. Вот. Но в целом, может, конечно, я отчасти соглашусь насчет того, что да, поставить флешку и сводить треки, это не так уж и сложно. Поэтому мне кажется, культ диджея в... В техническом плане, как это было, допустим, там, лет 10 назад, да, когда, даже не 10, больше, наверное, когда люди играли с винила и они делали очень много крутых фишек во время своего выступления, это было сложно, нужно было это де уметь делать, и люди это оценивали. То сейчас, как ты сказал, это просто флешка и все. Ну и ты не шкодуешь, что эти часы изменились, еще эта флешка. Честно говоря, я э, такой уже э, диджей считаю себя как бы новой волны, и э, поэтому я, честно говоря, не застал тот момент, когда <laughs> все игрались с минила, вот. Э, то есть я уже начал э, играть свои диджей сеты, когда э, были CD. <laughs> я не умею играть на виниле, честно говоря. И не мое же обожание научиться. То есть ты считаешь, что это правильная тенденция, рух до этого спрощения? У меня есть желание научиться, но не настолько сильно, как бы я... это прикольно, это интересно, но я бы лучше больше уделил бы внимание на то, чтобы повысить свои, например, навыки игры на гитаре, чем учиться скретчить с мини И додать это в лайв, правильно? це буде цікаво, кстати. Ну і найголовніше у нас буде а, можливість перевірити EDM як об'єднуючий фактор для людей, тому що 18 липня у Києві буде твій великий концерт у клубі «Центрум». Називається ОМНІ Action. Full Action, да вірно. що це буде за концерт? Ну, во-первых, идея, опять-таки, то, что я говорил, что многие мои слушатели, они мне писали, они меня спрашивали о том, почему нету в последнее время вот этих больших фестивалей и так далее. Вот, поэтому 18 числа, во-первых, я хочу, конечно же, дать им такую возможность повеселиться, объединить их всех и все-таки это будет довольно-таки длинное выступление, потому что мои выступления обычно они ограничиваются как один час, полтора часа максимум. В этот раз я хочу сыграть трехчасовой сет и опять-таки показать себя с разных сторон. Я думаю, три часа мне хватит для того, чтобы показать ты знаешь, разные направления музыки, которые мне интересны, а не играть одно и то же. Потому что, когда у тебя всего лишь один час на выступление, ты стараешься э, поставить самые яркие треки э, и сложить о себе хорошее впечатление. Когда есть три э, часа, то можно показать э, как бы больше вариаций э, сделать свое выступление более интересным. Вот. Ну, что касается самого шоу, будут э, Будет очень много фишек, шоу моментов и так далее. И я не хочу, конечно, все рассказывать, но я думаю, очень будет весело. Вот. Поэтому хочу пригласить всех, кто заинтересован, прийти 18 числа в центр. Отже, 18 липня, центр, великий тригонный сет, великое 3 годиннее шоу. Приходите. Спасибо і... большое.